Бумажная стихия обладает такой способностью рождать справки ради справок просто. И вот практика сегодняшнего дня показывает, что до 90% всей информации, которая в бумажных справках содержится, никем не используется, никем не читается. Поэтому будущее управление связано с переходом на безбумажную информацию. Правильная форма использования электронной вычислительной техники связана с принципиально другой технологией. Когда в момент своего рождения информация сразу же превращается в форму, которая доступна машине. Благодаря этому основные информационные потоки замыкаются в машинах и между машинами, а человек получает только тогда необходимую ему информацию.